И всем привет, с вами я, Мистер Крипер, и сегодня я опять снимаю третью часть механизмов. И сегодня механизм такой, наверное, все уже знают, но это камин. Вот так он делается. Сейчас я вам покажу, как его сделать, но сначала приготовлюсь. Ну и вот я продолжаю снимать. Вот так строим вот такую штучку. В один блок вот так, потом вот так ставим два блока, сюда ставим липкий поршень, и мне надо сейчас раздатчик быстренько возьму, вот раздатчик, и вот так вот раздатчик. Теперь здесь еще можно поставить, а вот так, потом вот здесь редстоун ставим первое. Потом нажимаем Shift и нажимаем сюда. Потом и здесь уже проводим редстоун. Вот здесь вот так. И дальше надо сделать вот так. Вот. И вот здесь надо поставить такую вот штуку. И потом получается то, что можно вот так сделать. Например, вы домой пришли, гостей привели, и вот так. Ну, можно побольше. Даже рано. Так, вот так делаем. Потом вот так. Так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот. Вот получается такой вот камин. Оп, ладно, оп, оп. Опа. Вот так уже получается. Вот. Потом вот я поставил, потом сюда в раздатчик ставим фаерболы, потом зажимаем Shift, и вот. Вот у нас весь комплект готов. Можно даже делать вот побольше как-то. Вот такой вот камин получается. Ладно, всем удачи, всем пока. С вами был я, Мистер Крипер, и это была рубрика механизмы. Всем удачи, всем пока. Ну все, пока-пока.